Я думаю, вы поняли. С Богом! Я очень волнуюсь. Но я надеюсь, что непосредственно именно партия нам поможет и не дадут. Разогнать, подчеркиваю эти слова, разогнать наш трудовой коллектив. Потому что уже в настоящее время под руководством Оксаны Александровны Макару срочно проводится де-выселение тех палат, куда хотят они нас, куда переселять. И то, что смотрели другие главные врачи, и то, что есть на втором этаже, как в народе говорят, там даже собака не пробежала, там все развалено, куда же они планируют нас. И те все деньги, почти 1,3 миллиона, которые выделили для первого роддома, а мы каждый год, вот, Владимиром Александровичем и с нашей бухгалтерией планируем и даем заявки, они сами просят. Дайте заявки, какие вы хотите делать ремонтные работы, первоочередные. Дайте заявки, те, которые вам нужно оборудование. Мы каждый раз даем, нам все время 0, 0, 0. А тому родному дали один